Вітаю, друзі! Ви на фабриці новин. Мене звати Євгенія Кутнова і це щоденний аналіз подій з полковником Збройних сил України Романом Світаном, Романа Григоровичу. Я рада вітати вас у нашому ефірі. Бажаю всім здоров'я! Навзаєм на календарі у нас 28 лютого. Це для глядачів, які дивляться наш стрім. Давайте нашу розмову розпочинати із подій, які відбуваються на кордоні Сумської області. Зокрема, Діпстейт повідомляє про те, що армія Російської Федерації пройшла кордон Сумської області і йдуть бої у сірій зоні близько села Новеньке в силах оборони кажуть, що наразі росіяни здійснюють спробу штурмових дій, але піхотними групами без колон техніки, але наші сили оборони знищують ворога. І кажуть, що на даний момент прориву не відбулося. Роман Григорович, ну це якби традиційно знаєте, коли ми говоримо про АДРГ, чи тут може мова йти про щось більше, все ж таки, чи ні? Ні, ну це обща э, наступальна операція, російська, яку вони проводять Это вот російська територія на Свердликово. між Росією пытаются Україною в это Свердликово, пытаются вийти на трасу сум на суджу. Вот напрямую Свердникова у них не получается, они пытаются обойти вот через там, часть украинской территории вдоль границы, по крайней мере. И как только подтягиваются границы, а их раздал наша наша арта и дроны по там свою задачу выполняют, то это это такие операции общие войсковые, но на российской территории. Еще раз повторюсь, рядом с границей, то есть это не не российское вторжение в Украину в прямом смысле слова, то есть это не, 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 операция оперативного уровня, это тактическая операция в районе сверху. То есть скажем так, вытеснить из Бронной силы Украины с территории Курской области таким чином? Верно, ну, основная, основная задача это атаки российской. Они где-то уже несколько недель ее в районе Свердликова бьются. Выйти на трассу на Сушу с севера. То они с юго-востока, с юга пытались через Гуева попасть на эту трассу. Мы там их тормознули, отбросили. А сейчас они со стороны свердлика это северо-запад, север-северо-запад, пытаются выйти, вот цепанули, ну пытаются, там, же нет границы, ну военные границы не видят как таковых. То есть проводятся операты, пытаются россияне пройти, но им по флангам наши бьют, по правому флангу этой основной колонны Свердликовской, которая там болтается. Не відбрати тут і ніяких проблем там немає. Це тактична операція не навіть даже оперативного оперативної задачі там нікапиробанечу. А чи можна говорити про те, що нашим збройним силам України треба просто протриматися так до початку, скажімо так, весняного періоду, так і тоді буде багнюка, і Росіяни знову ж таки у цій своїй в техніках не буде почне грузнути, так і вони не зможуть власне ну, вибивати нас із цієї території. ну, там до весны это уже весна, можно так сказать. То есть март месяц, считайте, начался. Потому, ну, как тепло пойдет, там действительно развезет немного, но это не проблема именно по тому направлению. То есть это, вот у россиян проблема будет на Донбассе. Они опять увидят, что такое после морозов, что такое Донецкий чернодем. Опять будут, опять будут калоши вытягивать и своих осликов которые усядутся по самые колени, как минимум, вытягивать из нашего чернозюма. А вот уже в Курской области там, там другая ситуация. То есть э, наши удерживают Суджу в радиусе от Суджи где-то 10-15 километров. Этот плацдарм мы будут дальше удерживать, пока не поступит команда на движение вдоль линии границы. Ну, оптимально уже говорить. То есть этот, это направление россияне уже денацифицировали практически то с ног на голову там уже в ближайшие лет сто никто жить не будет. Поэтому можно передвигаться либо в сторону Брянской области, либо в сторону Белгородской. Причем по Брянке в последнее время там по некоторым переходам начала наша авиация работать уже выходит. И в 16 выходит, выходят, миражи подходят, выполняют сбросы, пуски, разматывают россиян на, на российской, уже на Брянской территории. Потому я думаю, в ближайшее время мы будем будем проговаривать некоторые такие оперативные уже действия наши по Сіверному фронту де-то в другому ми вчора вами проговорювали ось цю зустріч представників Російської Федерації та Сполучених Штатів Америки у Туреччині. І говорили так про те, що вони шість з половиною години говорили, але нічого, ніякої інформації потім ну до ЗМІ знову ж таки не вийшли і не сказали. Але тим не менше з'явилася пізніше новина про те, що білий дім продовжив санкції проти Російської Федерації ще на рік. Чи можна це констатувати? Що власне ну не не, не вдається домовитися жодним чином росіянам? с американцами, Ну, тут есть некоторые временные рамки. Почему все, все свелось к началу марта? Ну, вот практически все сразу. И санкции, и давление на Россию, и сейчас украинская делегация в Вашингтоне. Вот они торопятся к началу марта все сложить. Американцы торопятся, и израильтяне торопятся. Почему? Потому что, ну, начался месяц Рамадан, священный месяц мусульман. И в этот месяц могут как раз израильтяне вместе с россиянами с американцами нанести удар, допустим, по тому же Ирану, могут выдавить, допустим, попытаться где-то пройтись по Сирии, там, где-то по, по Газе, ну, то есть используя вот такую уязвимость в мусульманского мира как раз в месяц Рамадан. Священный месяц для них. Поздравляем их с этим месяцем. Они там это, целый, целый процесс очищения идет. Пусть ваши молитвы, ваши помыслы дойдут до Аллаха, пусть он их примет и Всевышний вас вознаградит за это, иншаллах. Но надо поздравить все-таки мусульман с этим месяцем и выстоять им под этим давлением, потому все это сейчас вот они торопятся все это сложить, как-то давануть, ничего не получилось, скорее всего в, в самой Турции с россиянами, то есть у россиян давят россиян в каком смысле? давят на то, чтобы они отошли от помощи Ирану. То есть, если будет в Рамадан нанесен удар по Ирану. То россияне ж, согласно своего договора, должны храним, должны как-то его начать защищать. У нас же у них там какой-то договор есть э, о военной помощи. И вот, вот это давление сейчас на Россиян идет. И, скорее всего, в ближайшее время, я думаю, будет как, какие-то движения по Ближнему Востоку. Ну и тут и мы, конечно, рядышком, почему э, Байден то то э, называет э, Зеленского? Э, да, каким-то диктатором, то потом забывает, что он его назвал, а то приглашает, потом отменяет, потом опять приглашает. Ну, то есть идет давление. Примерно как Ванька Встанька, примерно так. Почему? Потому что сначала идет накат подписать договоры о наших полезных ископаемых, и тут же, если идет отказ, то, значит, не признаем, президентом после того, как скорее всего наклонили все-таки давайте уже признаем президентом, ну это вот такое управление внешнее управление, кстати, это потеря суверенитета. Зеленского конкретно подставили вот под такое внешнее управление, когда можно надавить. Готовы подписывать стамбульский договорняк 22 года? Ну тогда приезжайте. Не готовы, не приезжайте. А когда готовы, ну давайте опять приезжайте. Ну вот это вот дергание идет, и вот как раз перед Рамаданом, ну, вернее, вот в начале Рамадана это все происходит. В ближайшее время мы будем вот свидетелями развития ситуации. Куда сейчас наши говорящие головы начнут разворачивать, то будет четко понятно. Если сейчас начнут блеять о том, что нам надо остановиться, нам надо эти стамбульские принять, ну или там по-другому по названные, это значит... Значит, сломали, значит, пошли на попятную. Если вопрос будет решаться дальше, то есть продолжение боевых действий, значит, побоялись реакции гражданского и военного наших контингентов украинских и выполняем дальше свои боевые задачи. Ну а у россиян там свои проблемы. З американцями тобто вони, вони то сені ані штута рішають час, во що ні рішилі будь Роман воруча. А миротворці зі Франції та Великобританії, якщо вони будуть знову ж таки знаходитися біля фронту, тоді і це тоді не зупинить Путіна. Ну я так розумію, що Трамп бачить це все як європейці будуть стояти так саме своїми людьми, а вони якби будуть ну заробляти, скажімо, так вести бізнес, і тому Російська Федерація не наважиться на наступний крок і, і якби. Трамп говорит, правда, что он доверяет Путину, что Путин не порушить, угоду. Ну как можно доверять Путину? Ну, бред свой кобылы, ну а что тут, тут непонятного? Это попытка прикрыть договорники, которые они сейчас проводят по Ближнему Востоку, как, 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 какой-то морковкой перед Вот Нас сейчас воспринимают как осло, вот таких, хотят повесить морковку. В 1994 20... году же повесили. Забрали всю ядерку, забрали ракеты, которые по нам сейчас летят, Х-55. Забрали самолеты дальней стратегии, которые эти ракеты, кстати, избрасывают. Ну, повесили морковку, рассказали, что это у вас. Теперь э, Будапештский меморандум, вот эта вот бумажка э, А-4, э, вас от чего-то спасает. Сильно спасло 300 тысяч на ту цветушку? Ну, так а, что, остальное что-то то же самое. Какие-то бумажки и какие-то там э, 2-3 десятка европейских военнослужащих, которые где-то будут стоять и которые первые сдрыснут, вот поверьте, они как только начнется какое-то движение, они первые будут возле польской границы. Даже до канадской могут добежать за 15 минут. Потому что это не те части, которые могут остановить на полумиллионную российскую армию, которая перезарядится. Они, это же уже не один раз было доказано. Минск-1, зашли, закопались, потянули резервы, ударили в Минск-2, зашли, закопались, потянули резервы, поймали их в 2022 году. Ну а так сейчас та же самая картина. Еще 30 тысяч против полумиллионной российской обстрелянной армии, потянувшие подтяну, резервы. Где они будут? ну, поверьте, их вообще у нас не будет. Это сейчас рассказки про сказки. Вот единственное, куда их можно развернуть, это вдоль линии границы с Все. И тут для того, чтобы освободить наших несколько десятков бригад, вот их можно будет перебросить на Восточный флот. Все остальное, это, ну, это, ну, это ж никак не гарантия безопасности. То есть это просто использование на некоторых частей европейских под выполнение задач, ну, больше, тут даже не жандарских, а пограничных. Отак от з Білорусю Білорусь нападатні. Так і ще не зрозуміло, що, що саме мається налазити під гарантіями безпеки, тому що змі із посиланням на прем'єра Шмигаля говорить про те, що гарантії безпеки для України від США вже є. Але ж напередодні Трамп говорив про те, що якби він не збирається давати якихось великих гарантій безпеки України, і все це знову ж таки роль європейців. Тобто, взагалі я так розумію, що не зрозуміло ще чим, чим це завершиться, і саме про які гарантії йде мова. Вы да так само разумеется, что Ну, вот я, во-первых, понимаю, что Шмыгаль или Шмыгаль, он в гарантии безопасности, как я, в балете. Ну, могу по телевизору на ножки посмотреть и все. А нож такой же, что он разбирается в гарантии безопасности. Сколько он похоронил украинцев, вот у него спросить. Сколько сотен тысяч было похоронено украинцев под гарантией безопасности Будапештского меморандума во время которого Шмыгель был премьер-министром. Кстати, у нас парламентская президентская республика, и Шмыгель несет такую же ответственность за все смерти этих сотен тысяч украинцев, как и Зеленский. То есть вот это на них лежит подготовка, на Шмыгеле лежит подготовка. Он не подготовился, премьер-министр, то есть руководитель кабинета министров, не подготовил страну к вторжению. Зеленский это президент Верховной Главной у него своя, свои обязанности. А у Шмыгаля свои обязанности. Он сейчас опять начинает чесать про гарантии безопасности. Гнать его в три шеи надо с этого поста. Он вообще там рядом не должен находиться, даже близко подходить не должен. Если хочет э, почувствовать гарантии безопасности, ну так э, ТЦК э, взяли его, сняли с него э, этот самый э, бронь. Поставили в строй, ну нормально, вперед он под Курахова, туда, к наеву он ему определит э, какую-нибудь э, как, какую э, позицию. Ну и посмотрим тогда по гарантиям безопасности. Ничего он не соображает. Вся и шмыгаль этот, и вся эта шмыгальня безопасности нули полные. А если они соображают и просто брешут, э, это тоже может быть. Врут, как они врали перед вторжением в 22-м году, э, из-за которого сотни тысяч погибли как раз, так тогда его уже, уже его, э, ну, не то что 111 но его уже надо конкретно закрывать. То есть это, это враг э, народа, который опять э, пытается приспать э, нашу бдительность и подвести э, под удар российской военщины, восстановить. Какие гарантии безопасности? Не слушайте этого шмыгаля. Как и нельзя его было на двадцать втором году слушать, когда рассказывали про не только шмыгаля, там вся эта толпа э, израильская в основном, которая рассказывала, что будем жарить э, шашлыки в мае. Ну какие шашлыки? Пожарили, и этот сейчас начинает рассказывать про гарантии безопасности. Слов нету по, по поводу таких специалистов величества. Роман Григорович, ви дали про ТЦК. Не можу вас не запитати, тому що яка є на сьогоднішній день реальність? То значно, ви бачили в мережах є такі фото, так де військовий у маршруті, і в нього на спині він просто наклеїв надпис і пише, що я не працівник ТЦК. І я давав е, клятву дав українському народу і вам захищати, і тому мені боляче, так що ви ставитесь до військових. Ну тобто, до чого все дійшло, і до чого ще може дійти далі? Ну тобто людина військова в військовій формі, так і ходить з надписом, з, з такою якоюсь, ну вибачте, бумажкою так на спині, і, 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 і каже, щоб люди його не лякалися. Вот ТЦКшников на данный момент больше ненавидят как раз армейцы, чем гражданские. Потому что все прекрасно понимают, что негативное отношение к ТЦКшникам может лечь потом еще и на ВСУ, на тех, которые воюют. И потому вот такие инциденты в том числе есть. ТЦКшников подставили, можно тоже говорить. Там достаточно уродов. Поверьте, и в ТЦК, как везде, уродов хватает. А после того, как туда мусарня забежала, прикрывающись этими командами ТЦК от выхода на, вернее, входа вооруженные силы Украины, выхода на, на фронт, то там больше стало этих уродов. Есть в ТЦК уроды, ну а как, как не без этого? Но Цыпкашникова реально подставили политики, потому что дали им не в свойственные им функции, причем не просто дали, а еще и заставляют их выполнять, потому что люди люди подневольные. Эту этот, эту проблему уже не остановить, ну то есть ее нельзя остановить какими-то распоряжениями или какими-то действиями. И их надо только прятать. Вот Оптимальный вариант тцк сейчас спрятать, завести в бригады. Мы это уже говорили. Не один десяток тысяч ТЦКшников сейчас болтается по эм, Украине. Вот их надо завести в бригады. Те, тот, кто разбирается, будут заниматься рекрутингом, а всех остальных комбриги поставят строй. Там недостаток личного состава. И мусоров туда же. Э, то есть э, мусор, чтобы стать полицейским, настоящим полицейским мусор должен пройти вооруженные силы Украины. Если он их пройдет, тогда это полицейский может дальше выполнять боевую задачу. Если он в ВСУ не хочет становиться в строй, тогда куда угодно, но только это уже не полицейский. Вот, вот такое, да, должна быть вот такой фильтр вооруженных сил Украины, чтобы правоохранители чувствовали, во-первых, себя уже выполняющими основную основные задачи по обеспечению обороноспособности страны. Ну и второе, чтобы к ним было доверие на будущее, по крайней мере доверие. Ну а за ТЦК я уже я уже сказал, их не, их уже не должно быть, их уже ничего не спасет. То есть их просто надо завести, за них забыть, как за класс, ну как угодно их можно называть, их их реально у меня много просто друзей ТЦК, я прекрасно знаю, какая это проблема и она нерешаемая вот уже на базе ТЦК. Вот только в бригады на непосредственные усилия. Якщо говорити про роль Європи, вже далі так відомо, що після візиту е, Стармера до Вашингтона він планує зібрати саміт щодо України у Британії. Він відбудеться 2 березня. На нього запрошені там багато європейських лідерів. І Блумберг е, пише про те, що Євросоюз в принципі готує масштабну оборонну ініціативу. Планується виділити сотні мільярдів євро на зміцнення безпеки. Велика е, е, Британія планує збільшення військових витрат. Євросоюз, Німеччина поране використати створення оборонного фонду. Що фінансується коштом боргу у розмірі 200 мільярдів євро, це план Б знову ж таки на випадок, якщо будуть якісь ну скажімо так, не складуться відносини зі сполученими штатами Америки, як ви вважаєте, і знову ж таки, яку ну тут роль для нас, так тобто, все це відобразиться, врешті-решт на нас, і тут вже зможе Європа відіграти саме такий знаєте, переломний момент, аби настав у цій війні тоді. Ну, оптимально, чтобы это был э, план А, и, скорее всего, это первый план, тот, который на базе которого европейская безопасность будет строиться. То есть вложение э, финансиров, финансиров, финансов не в, не в Америку, не в американскую оборону, а вложение финансов в европейское производство. Европа производит достаточно большой спектр вооружений. Вот, а то, что не весь производит, то есть части американского, так это вот как раз проблема Европы, которая может быть решена. Основные типы вооружений производят, особенно две страны, которые весь спец производят, ну, по крайней мере, для себя, Франция и Великобритания. Все же производят, начиная от подводок и заканчивая ядерным оружием, и все это имеют. Просто надо масштабировать это производство и оставить финансирование именно в Европе. Вот эти сотни миллиардов долларов, которые сейчас будут выделяться на, на создание определенного базиса обороны самой европейской безопасности, обороны Европы, создание европейской безопасности. И, естественно, это включает и нас. В том числе они однозначно нас видят как одну из двух армий на данный момент, которые могут прикрыть Европу. Это украинская и турецкая. То есть вот эти две армии, которые ну, боеспособные, турецкая вообще считается одна из лучших в мире на данный момент. То есть они, Евро, Европа, имею в виду, европейская солидарность, она и будет отстраивать безопасность в основном-то на восточных рубежах, ну, с запада не вряд ли там что-то будет строить. Восточные рубежи мы как минимум тысячу километров, мы как минимум тысячу километров восточного европейского фронта можем, можем удерживать от грубо от Ростова до Беларуси. Там дальше надо уже с Беларусью решать. Она уже засиделась в оккупации, мягко так скажем. А там еще-то до тысячи километров там, до Балтийского моря и все, вопрос решен с безопасностью восточной, по крайней мере. Ну, с белорусами, я думаю, может в этом году что-то что и порешается, потому что есть к ним уже такие вопросы и к самому Лукашенко, и само белорусское общество уже понимает, куда дальше может идти и где дело скатится. Если дать возможность россиянам, допустим, перезарядиться, собраться силами, они начнут боевые действия против... Европы уже непосредственно против натовских стран с территории Беларуси. Они же не со своей территории в Литву и Латвию полез. Они уже отработали заход через Беларусь в Украину, им это понравилось. То есть они пойдут на, на тоже как область, соединяться на Литву и Латвию со стороны Беларуси. Это только Эстония там, конечно, поддавят с российской стороны ну то есть это, это, эти эти направления не просчитываются генералами натовскими европейскими так это точно то есть и сейчас мы будем вот как раз участвовать в этом мы уже участвуем в этом строительстве но европа сейчас перенастроится на внутреннее производство для нас это это то что этому то что мы с вами три года давайте, ну, вот, мы чуть ли там Не не через стрім о том, що нам було важно для того, щоб Європа почала займатися своей безопасностью. Трамп, ну, Трамп помог, так сказати, внешняя сила допомогла прийняти рішення. Романе Григоровичу. Традиційно три бліт запитання для вас підготувала. Чи можна говорити про те, що ми зрівнялися із Російською Федерацією в виробництві арт-систем, Чи ні? Ну а на даний момент ні. То есть еще по количеству, а тем более с, с, с заходом северокорейских стволов, пока нет, по количеству. А вот по качеству мы их уже превзошли. Качество имеется в виду коэффициент выполнения боевых действий. То есть мы точнее бьем, наша особенно 155-я арта, она где-то 1 к 5, 1 к 7, если соотношение брать по точности попадания один к пяти, один к И в этом смысле по уничтожению цели мы уже, можно сказать, превзошли россиян. Российская Федерация может перекупить Трампа? Ну, не так Российская Федерация, как ситуация его перехватит. Причем на, на то время, пока будет выгодно для него Российская Федерация. Вот и все. Они же перехватили, он Нетаньяху перехватил, надо было решать вопрос по Ближнему Востоку. Им нужна нейтралитет России, не участие в будущих иранских и палестинских проблемах. Вот, вот на это время они будут с Россией в десна целоваться как только они решат вопрос, либо решат вопрос по Ближнему Востоку, либо отгребут от мусульман. Поверьте, мусульмане сейчас тоже настроены но очень решительно по противодействию, особенно, особенно в Рамадан. Вот нельзя в священный месяц трогать мусульман. Они могут полезть, там же народ обезбашенный, потому могут отгрести обратно. И вот тогда тоже э, им будет уже не Россия как таковая. Ну, они же не решат вопросы. она им просто не нужна. То есть на данный момент Трампу выгодна Россия и ею попользоваться. нейтрализовать ее по Ближнему Востоку, либо включить в какой-то момент. Потому подождем. Ну, ждать это буквально, ну, до, да, наверное, до конца весны. То есть вот в ближайший месяц, полтора, два до конца апреля уже. Туреччина, поддерживающая вступ Украины в до НАТО, имеет свои интересы или нет? ну Однозначно. Для Тур Турции в НАТО. Турция европейское государство. Кто бы что не говорил, понятно, часть на на азиатском континенте, но это все-таки европейское государство, светская власть и духовная власть Турции с таким европейским вектором развития, так это точно, и, естественно, они безопасность видят свою в составе европейской системы безопасности как таковой. Я почему всегда говорю, нам надо европейцев, европейцев разворачивать в положительном ключе в сторону мусульманского мира. Европа с мусульманским миром, это вообще в мире тогда получится ну, практически такой железобетонный монолиты и экономические и э, э, военные в том числе э, ну и если, если смотреть по по светской власти так это будут действительно такие демократические толковые государства с ираном надо только поишать. Вот, вот нельзя иран сейчас опять вернуть по, под контроль или под влияние России. То есть а -а американцы могут сейчас израильтянами это сделать. Сейчас пошел дрейф Ирана от России, они сейчас опять могут его обратно прибить, называется. Ну, посмотрим, как оно дальше пойдет. Ну, такая нехорошая не ситуация сейчас. Роман Григорович, будем следовать за тем, как будут развиваться события, конечно, анализировать. Еще дякую вам за все ваши интересные и фаховые думки и за то, что що вы щоденно определяете свой час нашим глядачам. А наші глядачі найкраще нас. Тому давайте подякуємо їм за підтримку. Друзі, я нагадую підписуйтесь на нашу платформу, поширюйте це відео, пишіть свої коментарі. Це надзвичайно важливо для нашої роботи. Ще раз всім дякую за увагу і до зустрічі в наступних ефірах. Роман Григоровичу. Ну а я традиційно буду вас чекати. Дякую вам велике.